Радіоредакції. В студії Ольга Кібарова. 9 квітня в шахматному клубі Новомосковська Дебют пройшов турнір пам'яті новомосковського тренера з шахмат Геннадія Попова. Місцеве радіомовлення поспілкувалося з тренерами організаторами турніру, які розповіли і про свої досягнення, і про свої проблеми. Прослухайте, будь ласка, запис на початку змагань я говорю з Цираковським Сергієм Володимировичем, спеціалістом комунального закладу Спорт для усіх міста Нікополя, майстром спорту Шахмат вже 40-річним стажем. Сергій Володимирович виховав багато талановитих шахматистів. Я е, дуже захоплююсь. Мені оце таке задоволення і горді, як де які турніри шахматні, міжнародні, то у нас там наші переможці багато. І юнацькі турніри наші перемагають українці, і дорослі дорослих турніри наші перемагають. І я ж хочу сказати це завдяки таким шахматним клубам. Так. Действительно. Да, да. Здесь, на ну, ну Николаевич проработал здесь много лет. Его ученик вот, в прошлом году занял второе место в Европе среди взрослых Игорь Коваленко. Иннадий Попов? Нет, Иннадий Попов умер, а его ученики Игорь его Ученики. Был. Да. Вот, а Максим вот а Коваленко. про Иннадия Попова. Кто он? Чему вы его памяти просвячиваете турнир? Кто он? Ну, человек, который, в общем-то... Он сам там и занимался? Да, он здесь работал. Он тренировал детей? Да, детей. Детский клуб. Здесь был детский клуб дебил. И сам ведь нашего места. Да, там, да. да. Вот его фотографии там. А, да, да. Вот, да. вот он много лет посвятил. Я, в общем-то, с ним знаком более 30 лет был. Много был у него он научился. Сейчас работаю тренером Ника по, -по шахматам. Свою команду 7 человек. Все, mm -hmm. А вот кто принимает участие? Здесь принимают это шахматисты на Москве. Все наши. Да, это на Москву. И, и, и может есть такие, что какие-то достижения уже есть у них. Есть кандидаты в мастера. Mm -hmm. А вот там, среди детей. Это дети сейчас будет матчевая встреча между Шахматисты Никополя и на московском. школы нашего места, так? Наше, нет, с... нет ни... это ваши на московском и на шестникополе. Семь человек, семь, 7... да. Я привез команду. Семь а ты... на семь будет играть в творческом массе. Mm -hmm. ну, Сидели призы, там, кубок я привез, медали победителям. Так, э, да. Переможцы отримывают кубок да. и медали, да. так? Да. Да. да, это я уже посвятился. Книжки шахматные, грамоты привезли детям. Игорь выделил деньги, какие-то я, правда, не знаю, здесь какие-то деньги вышли. Mm -hmm это традиционно, или это первый год памяти Геннадия Попова? Нет, это Геннадий недавно умер, поэтому мы решили увековечить его. Память, да. И, может быть, такая традиция будет и надалее, так? Его памяти проводить да. Ну, я думаю, Максим меня поддерживает, и все поддерживают. Вот, да. например, местное радиомовление, мы проводим турнир памяти иконниковой, журналиста от одного. Это вы знаете, сначала думали, что это будет один раз, но это уже традиция, уже несколько лет в Ну, вот я провожу. Это, может быть, у вас будет так же. Я так нет, думаю, да. что это будет традиционный Если, турнир. Я всегда поддерживаю. Жизнь, Память памяти Геннадия Попова. Вот мы на Московском, то есть в Никополе проводим. Я провожу шестой год уже будем проводить. Память у нас со шестой год. Я провожу областный турнир, приезжаю со всей области. Памяти кого? Шашист у нас был Владимир Хвостов. Владимир и, Хвостов, да? Да, и вот я уже шестой раз уже провожу. Угу. То есть я вот, когда переехал, я да, мы турниры мы традиционные сделали, там у нас турниры. Ветераны, молодежь проводится традиционно, там пятый кубок уже будем расследовать. Я, мне, я да. дуже задоволена я дуже пишаюсь досягненнями. Я знаю, что это ваша работа и очень поважаю вас. – Ти Давно займаєшся шахматами. Дуже. Ти в Нікопольському клубі, так? Так. – А сюди приїхав на змагання. Да, так, якісь досягнення в тебе вже є? Так. Ти. Ти. Зрозуміло, але ти шахмати любиш. Так. – Я дуже захоплююсь тими, хто грає в шахмати. Я тобі скажу, чи гра складна, і вона потребує таких розумових здібностей, Я так вважаю, так? М -м -м. Молодці, ну дякую. Дякую. Успіху тобі. – тоді. вы знаете про Геннадия Попова больше? Скажите, назовите, кто вы, как вас Меня зовут Олег Михайлович Шульгин, я работаю руководителем шахматного кружка здесь, в городе Новомосковске, руководителем шахматного кружка клуба «Дебют». Геннадий Николаевич, он до этого до меня работал здесь. Вот там вот висит его фотография, вот, там я на сцене. да. Ага. Вот, да, это семейный соревнования. Мой сын еще туда ходил, к, к нему заниматься, вот, когда, ну, когда он еще здесь работал. Потом он ушел на пенсию и вместо него стало со временем работать уже потом я. Геннадий Николаевич был хорошим тренером, он воспитал много талантливых ребят, и самая его большая удача – это именно воспитание международного гроссмейстера Игоря Коваленко. Вот. Сейчас, правда, он живет в Латвии, но так сложилась жизнь. Вот. Игорь сейчас находится в Латвии, но он был воспитанником именно нашего клуба. В Днепропетровской области всего 6 гроссмейстеров, и вот пятеро живут в областном центре, и один шахматист был из Новомосковского. Вообще, это большая редкость для таких маленьких городов, как мы, провинциальных городков. Обычно Гроссмейстера появляется в городах, где ну, не менее полу тысячи, полумиллиона населения, а вот В город з таким маленьким високою. Я, я великому захоплені від наших шахматистів від от таких самих клубів, бо я дивлюся, як я, <плес> я трошки слідкую за шахматними турнірами міжнародними. Там переможців багато наших українців і на юноніорських змаганнях по шахматам, і на міжнародних різного рівня змаганнях, багато наших переможців, українців. Оце ж я вважаю завдяки таким клубам. І ви так, робите велику роботу. Я хочу я сказати, навіть... що ви робите дуже велику роботу. <плес> спасибо. Не я вам скажу больше. Діла в тому, на навіть на нашої. В украинской арене, все, все украинские арене выступают шахматисты из города Новомосковска. Последнее соревнование, которое было, это чемпионат Украины до 16 лет среди мальчиков и девочек. Так вот, в финале играли 12 мальчиков и э, с девочками играли 12 девочек. Ну, чемпионат Украины среди юношей до 16 лет играло 12 мальчиков и среди девушек играло 12 девушек. При этом в обоих этих турнирах играли э, в основном э, игроки из Киева, Одессы, э, Донецка, Днепропетровска. Запорожья, ну, в общем, из областных центров. Притом в каждом турнире играл один человек из Новомосковска. В турнире мальчиков выиграл шахматист из Новомосковска, кандидат мастера спорта Плюха Миша. Это он занял там, правда, десятое место. Но тем не менее он является чемпионом области до 16 лет. Это мальчик из Новомосковска. Вот, и в чемпионате Украины он занял десятое место в финале, где играли шахматисты только из областных центров. И вот один парень играл из Новомосковска. И среди девочек тоже играла девочка Настя Дубовик. Она тоже из нашего города. Правда, сейчас она занимается в 9-й закончилась Хедис школе, но начинала она здесь. Вот, но тем не менее она заняла, поделила второе и третье место на чемпионате Украины. Ей только 10 лет. Она поделила начинать Украины до 16 лет второе и третье место и вошла в призеры. Такая маленькая. Вот, она начинала она у нас. Но сейчас она занимается в Днепропетровске тоже. И Миша уже тоже перешел в Днепропетровск в девятую школу, потому что там лучше финансовые условия. Там больше возможностей принимать участие в более соревнованиях. Там более высокая квалификация тренировок. Вот, поэтому ну, им надо расти, и поэтому чем выше уровень, тем сильнее нужны соперники. Поэтому а Новомосковск провинциальный город, у нас шахматистов мало. И э, наступает какой-то момент, когда им здесь становится тесно. Поэтому они уходят в более большие города. Но начинали они здесь, учили их мы, они занимались в нашем клубе. И вот, э, кстати, э, Настя Дубовик, она не только стала серебряным призером чемпионата Украины до 16 лет, она чемпионка Украины до 8 лет и э, участвовала в чемпионатах Европы, и даже в чемпионате мира заняла шестое место место в Батуме вот, в 2016 году. Так что только украинские шахматисты отлично выступают на международной арене, но и наши да. новомосковские Самый шахматисты наш... да, тоже вы знаете, неплохо. Я тоже, тоже вам... За это Не, тоже не, видите, справа, извините, я человек. И просто я люблю шахматы я и пытаюсь... Я ваш шахматный клуб. Да, я же я обычный так, человек, но я люблю шахматы. Э, чтобы Нет. нас хотя бы не закрывали, хотя бы нам не дали возможность работать, а не... А да, нас закрыли, потому что Проблема в том, что примещение, да, забрали помещение, да. да. И вот там, верьте, там да. теперь кукольный театр, ну, и кукольный театр нужен на Московскую, но нам теперь негде проводить соревнования. И вот, ну и вообще нам второй зал нужен для работы, потому что когда проходят, ну, дети же разной подготовки, мы проводим занятия в разных группах, поэтому когда собираются две группы в одном помещении, начинаем учителя друг друга перекрикивать, и получается, что. А Может вам через какие-то спортивные товариства, или как это называется, Миски, ну, городские. Вот активнее Мы ходили, а, мы, мы исполняющие обязанности мэра в январе месяце, когда нас передавали под управление культурой. нам пообещали, что никто у нас ничего забирать не будет. Но ну, а теперь... Вообще, на спорт для всех. Мы конечно себя видим там, где спорт для всех. Да, вообще шахматы это как бы спорт, и поэтому, конечно же, э, логичнее было привести нас спортивную, да, спортивную организацию а города. А мы, да, а мы же не, не можем, мы же находимся, мы же нас перевели под управление культуры, и мы теперь... Да, нас перели почему института под управлением культуры, хотя логичнее нас было перевести под спортивную какую-то организацию. Вас, управление культуры вам не закладывают бюджет какие-то финансы для вас? Мы, мы даже абсолютно, мы... абсолютно пока еще, ну мы только два месяца как управление так, культуры. Важно, да, вы приходите к нему и говорите, у нас какие-то нужды. Пусть он мы включает. Писали. Мы, мы, писали. Вот, мы, мы, когда даже вот вот у нас поломанный замок, нету денег на замок. Короче, мы, когда ездили на турнир на мемориал Синицына, нам, нам пообещали выделить автобус управления культуры. А, нужно было ездить 9 дней, отъездили 2 дня, сказали, все, дальше не можем, и мы ездили дальше за счет. Ну, то есть, ну, денег я в бюджете постараюсь. нет. Я э, же да. не могу. Мы... Я вам не рада. Он включал вас в бюджетный запад. Когда не подают бюджетный запад, мы писали. В конце я же мы, ходили до горошка, когда мы ходили с родителями, ходили, просили, чтобы у нас не забирали помещение. Нам пообещали, что помещение останется нам, и все будет как положено. Но два с половиной месяца прошло, кукольный театр. Кукольный театр – это хорошее дело. Но почему здесь это вот можно отобрать надо, брать брать надо помещение у шахматистов? Тем более почему у нас... Почему там не сделать игровой зал? Я говорю, Не надо нам здесь делать ремонт. Нам единственное, что нам поменять окна бы нам холодно. Сделайте там шикарный ремонт. И сделайте там игровой зал. И действительно, когда к соревнованию пришел зал рабочий. Красивый. Действительно, для принятия соревнований. Таких масштабных, как, например, на данный момент. Тем более у нас... У нас же это не единичные успехи. Вот Миша там чемпион области. У нас еще он там портрет Дениса Жигунов висит, это самое портрет. Он был чемпионом в 2014 году чемпионом до 12 лет, чемпионом области тоже. Потом у нас был такой Женя НТС, он был чемпионом среди школьников до 14 лет в 2009 или... Да, 2009 по-моему году. Ну там у меня записано целая куча серебряных призеров. Вот Даня, он несколько раз в разных возрастных категориях серебряные призеры, бронзовые. Шахматы, это не кружок, которые они пришли перед открытием, при, при, например, сейчас... на соревнования, они там попели за неделю, они выступили. А мы не можем за неделю да. наверстывать и ехать на соревнования. У нас вот, каждый день, 2004... при, ребенок пришел сегодня ко мне, да, Если Лариса Павловна, я сегодня решил задачки, потому что он вот, а каждый день Это, это моя непосредственная работа. Его контролировать и заставлять его решать, чтобы он дальше. Не... Раньше, вот, ну, до 2017 года, я работал 5 часов в неделю, с 14 до 19, и проводил занятия тут в разных группах. Все. У меня было 25 рабочих часов в неделю. А сейчас мне сократили, у меня получается 18 часов в неделю. 18 часов это уже меньше, это на, на э, ну, на треть меньше, короче, времени. То есть за это время, то есть я уже меньше подготовлю. То есть результаты наши начнут потихоньку падать. еще три, три часа за неделю. А еще три часа в неделю мы ходим в школы, короче, это еще уходит. Минус. И, то и есть остается 15 часов. И дорога, и нас. а за 15 в часов подготовить кандидата у мастера подготовить чемпиона, ну, а очень это тяжело. Мы, доказываем. Есть, у нас, важливо, Нет, мы важливо, мы же доказываем, мы говорим. Мы хотим все-таки, чтобы нас передали паспорт для всех. По крайней мере, это спортивной организации, они понимают, как тяжело выполнить разряд, они понимают, какой это труд. Ну вы же в этом направлении уже работаете? Да, работаем. Да. Мы и родители. Да. даже Это, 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 это не только спорт, это очень тяжелый спорт, понимаете, да, это гонять мяч легче, чем... И это очень, так и знаю, это спорт. Это, да, это для вип-персон, да, для вип между прочим, в девятнадцатом, восемнадцатом, 19 веках шахматы считались, например, атрибутом дворянского воспитания. То есть эм, дворянин, не умеющий играть в шахматы, это был какой-нибудь там Троекуров или Собакевич, короче, который там, в общем... Понимаете, а, кстати, между прочим, в наше время тоже шахматы поощряются. Например, при поступлении в высшие, особенно военные учебные заведения, ну, у нас в Украине как-то не так, а вот там, э, в других странах, да, э, отдается вот офицеры, обязаны уметь играть в шахматы, потому что если офицер умеет играть шахматы, он понимает, что такое стратегия, что такое спланировать операцию и так далее. Кстати, у меня был парень, он поступал в офицерское училище, Максим Шуй, да, мой воспитанник, да. вот, И он пришел ко мне, попросил написать характеристику, я написал характеристику, все указал, что он имеет разряд по шахматам. И родители я встречал недавно, они говорили большое спасибо, потому что оказалось несколько равноценных кандидатов на э, поступление в, в высшее учебное заведение, это в офицерское, короче. И вот из некоторых равноценных граждан выбрали именно его, потому что у него есть разряд по шахматам. То есть они посчитали, что офицер этот будет лучше соображать, планировать там какие-то крупные операции там и все остальное. Дуже Значит, вся информация, все сайт радио на есть такой сайт. Если вы нам поможете все-таки, как бы там бы ни было, поддержать нас, потому что чтобы нас, нас передали для для всех, и все-таки шахматы, как действительно, которые и помещение, то, и помещение, потому, что, мы хотим не то, что мы, мы, хотим, смотрите, мы э, воспитывались мои, наши дети, да, наши дети уже будут внуки, мы хотим, чтобы они тоже сюда пришли, вот именно шахматы, именно сюда. Наша дочь тоже моя дочь, э, Кузнецова Елизавета Васильевна, она да, тоже, она шахмат, тоже была, воспитывалась, области, она там была там тоже призвером да. области, они были. В общем, сайт Радио Новомосковщина» и Мецева Радио Мол. где, вот пройдет вся информация. А если мы, например, придем со своей информацией, например, о том, что, чтобы все-таки город наш Новомосковский поддержал нас э, в нашей борьбе, чтобы мы передали спортсмен для всех, и, чтобы шахматы Можно будет, э, ну, наш ну, ну, наше обращение к городу Новомосковскому, к людям, которые ну, действительно хотят. Можно мы, например, придем и а официально. Вот, все, мы с Мецевым працювали, ну десь, от ви зверталися, щоб які ваші запроси, ваші нужди, те, що вас хвилює, Здесь э, публиковали газеты в каких-то газетах, в середине. Найкращая газета «Новомосковская только... правда». Мы, мы там так, но в «Новомосковской правде» публиковали, мы, ну, мы через спорткомитет публиковали, ну, там, когда мы занимали какие-то места на каких-то соревнованиях, то мы, я писал статейки, и мне, это, Татьяна Геннадьевна передавала в «Новомосковскую правду», там их публиковали. Вот. А чтобы вот ну, так вот широко разговаривать, я могу к нему, пусть я там, я не знаю, как-то свяжемся, я могу туда подойти. Нам бы, конечно, чтобы люди, ну, все-таки наш город, все-таки, не маленькие. Пускай поддержит нас. Потому что вдвоем биться, понимаете, об стену очень тяжело. Мы хотим, чтобы нас депутаты услышали. Пускай они к нам все-таки. Мы не забираем мы не себе это помещение. Берем. Мы хотим оставить детям. Вот именно шахматы. Да, кстати, у нас, у нас вот мы, А с депутатом Ну вот мы начали, мы, мы, челет. мы э, пишем письмо. Лепеди нам написали, Нестеренку пытаемся писать. Мы не знаем, куда еще писать. Мы не знаем вообще, кому писать. Иначе нам бы посоветовали, например, скажите, вы куда пойдете, действительно будем. Хотя бы нам помогли сказать, кому. Мы обычно простые люди и нам э, очень тяжело самим пройдем. А, да, да, но это, вот это мы в нем да. вот это в нем створено нас передали да, комитета по делам семьи и молодежи, мы раньше были. И нам вот это передали управление культуры, управление культуры створило этот центр и передали нас этому центру. Ничего там нет. Шахматы, шахматы да, не это так, больше не, не спорт. могут, потому не что больше. как у них получается, как у них не ведут, шахматы да. по их нему не, не может да, да, так существовать. Потому что они сказали, что шахматы хватит два раза в неделю по два часа проводить занятия, да. это ничего. Это совсем ничего. У нас да, не будет шансов. Тем более у нас есть у нас есть достижения. Тем более, если мы сказали, что мы плохо работаем, у нас ничего нет. Мы тут это, как мы там работаем. У нас действительно есть хорошие достижения, Кузнецова Лариса Павловна. А как вас, кто вы тут учу? Мы даже не знаем, какая у нее должность. Там я даже дочь? не знаю свою должность. Я, мы были раньше педагоги-организаторы, а сейчас я даже не знаю, не знаю свою должность. Не, не, вот у нас, нас педагогический стаж, мы же для этого работали в комитете по делам семьи и молодежи. Знаю, как то, у меня было 12 лет педагогического стажа, мы там были, назывались педагоги-организаторы. А теперь нас стреле я стал руководителем кружка, педагогический стаж с меня сняли, то есть я получаю голую ставку, ну, вот эту минимальную, 2500 на руку и все. И Лариса Павловна так же сама. А э, сейчас я называюсь руководитель кружка, она тоже как-то называется, непонятно. А педагогически вот это педагога с нас сняли. Она культ культ массовых затейников. Скажем. А выполняют уже работу, что только. Да. Вот, мы за... а, а, ходим а, по школам, яхту, там все же как учителя. Остаточно. Дети не пришли два раза на занятия, раз, там, два, там, три опыта. Я на телефоне. Почему ребенка нет Потому что, так как в Непропетровский их там много, дети они не могут разбрасываться. Мы не можем разбрасываться дети. Если мы будем не будем их тормошить и без конца, то сам вообще не все поразбегаются. Вот это мы звоним, почему не пришли. так пускай это самое приходит. Там кто не захотел, то а, а бывает такое, что мама отправляет. На шахмати, а от поза шахматами. Я вам дуже дякую. Це, значить, на радіо викладу, воно може пару разів прозвучить. На сайті буде. А скинути сайт називається Московщина.